спецэффектов это либо наложение грима, доходит до того, что, ну, типа, когда там два близнеца, точнее, когда вот, типа, два героя, когда Т-1000 принимает вид другого, там, Мгм. сестру, точнее, вторую Линду Хэмилтон играла сестра родная Линды Хэмилтон. То есть они даже не стали отзеркаливать картинку, а просто позвали близнецов, там, и охранника. Все раны, это фольга, там вот эти руки железные и так далее. То есть все эффекты, которые есть в этом фильме, это в основном именно